Любимый человек в мире. И там. Свежая кровь. Много значит для меня, как вы знаете. Да, Здесь я свежая кровь. В моем старом офисе в прокуратуре округа Кук есть много хороших кандидатов. Да. Нынешний глава проделал хорошую работу. Потом подавилась. Но мой Да новый нет. помощник привлек мое внимание к новому кандидату. Он даже помог собрать подписи для него. И, по принципу свежей крови, я бы хотел поддержать нового претендента на пост прокурора штата. Его имя Финли Полмар. Он работал с прокурором штата полгода. Сам он из Нью-Йорка, и думаю, он привнесет свой опыт в эту работу. Благодарю. Вкусно. Даша, еще раз Даши конфетку. Как вкусно. Мистер Полмар, это Илай Голд, помощник губернатора. Вы получили его поддержку, и я бы хотел ознакомиться с планом вашей компании. Всем встать! Благодарю. Ну, типа, мой Доказательная база обвинений была Даша, она могла подавиться. Я не могу это в горле застрять.